война закончилась, и пушки замолчали, и годы сгладили великую беду. И мы живем, и мы опять весну встречаем, встречаем День Победы, лучший день в году. И от Камчатки до прославленного Бреста, от Севастополя до мурманских широт печаль и радость по стране шагают вместе, и снова память нам покоя не дает. День Победы, дня дороже нету, День Победы – самый главный день. В этот день на зависть всей планете все награды Родина на день. Война закончилась, но песни опаленной над каждым домом вновь она кружит. И не забыли мы, что 20 миллионов ушли в бессмертие, чтобы нам с тобою жить. Они исполнили солдатский долг суровый и до конца остались Родине верны. И мы в историю заглядываем снова, чтоб день сегодняшний измерить днем войны. Война закончилась, и заживают раны, и в день победы по восторженной земле, блестя наградами, шагают ветераны, фронтовики, герои, совесть наших дней. Но с каждым годом их шеренги быстро тают, редеет славная гвардейская родня. И все цветы свои весна в венок плетает, и с ним склоняется у вечного огня. Война закончилась. Надолго ли, не знаем. Но знаем точно, где-то взведены курки, и пахнет порохом, и бродит мысль шальная проверить заново, уж так ли мы крепки. Война закончилась, но память поколений, как фронтовая дружба, вечна и тверда. Нас никогда никто не ставил на колени и не поставит ни за что и никогда.